Любимый мой расклад. Стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было, что будет, чем дело кончится. Он прям такой длинный, знаете, такой масштабный расклад. Стучит вам, милый мой, успех по работе. Вот. И обман. Обман в любви, это стучит вам. Грючит вас. Грючит работа, мало денег, да, и как бы обида на мужчину. Стучит, грючит. На порог вступает. Ага, ага. На порог вступает удача и любовь. Любовь, приятие, любви. Стучит, кричит, на порог вступает. Дверь вам открывает деньги. Любовь, предложение любви и какие-то завершенные документики. Стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было у вас? Да, вы ждали, но вы очень переживали. И у вас было достаточно много боли, да. Вот. И теперь что будет, да, что будет у нас? Будет, конечно, да, получение денег, жажда власти денег, вот это у вас тоже здесь есть, да? И чем дело кончится, милые мои? Дело кончится прочностью, стабильностью для вас.